Dzień dobry, dragoceni bracia и сестры. Слава Богу, Бог верен и Иисус на троне. Рад приветствовать всех, те, которые здесь, и те, которые онлайн с нами. И мы будем иметь хорошее время с Господом. Потому что Бог верен, потому что Бог реален, и потому что Бог с нами. Он обещал в своем слове, что я буду с вами во все дни до скончания веков. Да, буду с вами во все дни. И так оно и есть. Во все дни, знаете, это на русском языке мне нравится, потому что можно понимать очень растяжимое. Во все дни как количество дней, но также во все дни как разные дни, которые могут быть в нашей жизни. Разные ситуации, обстоятельства. И слава Богу. И сегодня также это один день с Господом. И давайте просто прострем свои руки, будем благословлять имя Господа. Будем благословлять это собрание. Аллилуйя, Иисус. Благодарим Тебя, Господь, величаем имя Твое. Прославляем Тебя, Господь, преклоняемся пред Тобою. Благословляем Твое великое имя. Благословляем, Господи Боже, великое имя Твое. Ты достоин славы, Ты достоин чести, Ты достоин поклонения. Ты достоин поклонения, Господь, Ты достоин поклонения. Мы величаем имя Твое, мы прославляем Тебя. Мы склоняемся пред Тобою, Господь Бог. Мы склоняемся пред Тобою, Господь Иисус. О, будь превознесен, будь прославлен. Бог наш, на которого мы уповаем. Господь, мы нуждаемся в Тебе, мы жаждем Тебя. Сердца открыты пред Тобою. Сердца открыты пред Тобою, Господи. Говори к нам сегодня. Говори, Господь, прикоснись к каждому из нас. Прикоснись к нашим сердцам, прикоснись к нам, Господи Боже. Своим словом, Господь, своей истиной, своим присутствием, Господь, прикоснись к нам, Господь Бог. Благодарим Тебя. Благословляем, Боже, друг друга, которые здесь. Благословляем, Боже, тех, которые, Боже, онлайн смотрят. Благословляем, Боже, каждого, Господь Бог. Боже, мы молимся за тех, Господь Божий, которые, возможно, имеют какую-то болезнь, какую-то немощь, которые атакованы, Боже, различными обстоятельствами, Боже, или ситуациями. Господь, мы ходатайствуем, и мы призываем Твое святое имя. Мы ходатайствуем, и мы призываем Твое благое имя. Мы ходатайствуем, Господи Боже, мы ходатайствуем, Господь. Мы ходатайствуем, Иисус. Мы ходатайствуем, Царь царей. Мы ходатайствуем, Бог богов. Мы ходатайствуем, и мы просим, Господь, благослови. Благослови свой народ. Благослови детей своих. Благослови каждого. Господи Боже, пусть победа приходит в каждый дом. Пусть победа Твоя приходит и утверждается в каждом доме. Пусть победа Божья приходит. Пусть исцеление Божье приходит. Пусть прорыв приходит. Пусть финансовый прорыв приходит. Боже, пусть воспаление нужной потребности приходит. Пусть дух одиночества уходит. Пусть дух уныния уходит. Пусть всякая депрессия будет удалена и побеждена. Господь Бог, мы благодарим, что во Христе есть победа. И мы утверждаем эту победу. Мы утверждаем, что во Христе есть. Во Христе мы имеем победу. В Иисусе Христе мы имеем победу. В Иисусе мы имеем победу. И мы в это утро утверждаем эту победу. Мы утверждаем победу Божью в нашей жизни. Аллилуйя! Спасибо Тебе, Господь. Наполни нас. Наполняй нас миром, благостью, радостью, Господь Бог. Боже, мы благословляем город. Мы благословляем, Боже, людей в нашем городе. Мы благословляем, Господи Боже, власти. Мы благословляем, Господи Боже, каждую поместную церковь. Мы благословляем, Боже, всех верующих. Мы молимся, Боже, за тех, которые еще не знали, не знают Тебя. Которые еще, Боже, не познали Тебя. Чьи сердца, чьи жизни еще не отданы Тебе, Господи Боже. Мы ходатайствуем об их спасении. Ибо в это время, Господь, это время Твоего посещения. Ты посещаешь народ, Господь. Да, Господь. Это время благоприятное для спасения. Время благоприятное для Евангелия. И мы просто пророчествуем спасение людей. Мы провозглашаем и пророчествуем спасение людей. Мы провозглашаем и пророчествуем спасение людей. Мы провозглашаем
и пророчествуем спасение людей во имя Иисуса Христа. Отец, мы величаем Тебя. Отец, мы благодарим Тебя. Мы восхваляем Твое имя. Мы благодарим за спасение людей. Мы благодарим за умножение верующих. Мы благодарим за рост церквей по всему миру. За рост церквей по всему миру. Мы благодарим, что люди спасаются. Люди утверждаются в Боге. Они укрепляются в истине. Спасибо Тебе, Господь, что Царство Божие, Царство света, оно усиливается. Благодарим Тебя. О, благодарим Тебя, Господь Бог. Спасибо Тебе за победу, которую мы имеем в Тебе. Мы имеем победу. И наша победа, она в Боге. Наша победа в Иисусе Христе. Склоняемся пред Тобой, Господь. Благословляем имя Твое. О, Иисус, спасибо Тебе, Господь. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя, Иисус. Аллилуйя. Веди нас, Дух Святой, в это собрание. Веди нас, Дух Святой, в это собрание. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Мы будем славить нашего Бога. Аллилуйя. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you, for your name is holy, holy. Lord, for your name is holy, holy, Lord. О Господь, Твое имя святое, Господь, и нет подобного Тебе, Иисус. Ты прекрасней всех, Господь. В Тебе нет греха, в Тебе нет порока. Ты святой, Иисус. Ты бесподобный, Господь. Мы восхищаемся Тобой, Иисус. Мы благодарим Тебя, Господь, и мы славим Тебя, Иисус. Твое имя святой, святой, Господь. Твое имя святой, святой, Господь. Твое имя святой, святой, Господь. For your name is holy, for your name is holy,
Hallelujah, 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 Gospod. Alléluia. Alléluia, Seigneur. Благодарим Тебя, Господь Бог. Nous te remercions, Seigneur. Возвеличиваем Тебя, Nous Иисус. te levons, Jésus. Ты святой, Ты здесь среди Tu es нас. saint, tu es parmi nous. Аллилуйя. Аллилуйя. Твое имя свято, свято, свято. Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Твое имя свято. Ton nom est saint. Благодарим Тебя. Nous te Аллилуйя. remercions. Дайте Богу большую славу. Acclame pour le Аллилуйя. Seigneur. О, аллилуйя. Он святой Бог. Il est saint. C'est un Он Dieu saint. Il прекрасен. est merveilleux. Он чудесен. Il est И miraculeux. Он радостный Бог. Et c'est un Dieu de joie. Amen. Amen. Он Бог торжества и веселья. C'est un Dieu Аллилуйя. de fête et de la joie. Amen. Amen. Он Бог торжества и веселья. C'est un Dieu qui Аллилуйя. apporte la joie. О, аллилуйя. Аллилуйя. Слава Богу. Прославение большое Gloire спасибо, à Dieu. благословение вам. Merci. Пожалуйста, присаживайтесь, пусть Asseyez-vous, Бог s'il нас vous plaît. благословит. Que le Аллилуйя. Seigneur nous bénisse. Аллилуйя, аллилуйя, Аллилуйя. аллилуйя. Прекрасно быть в Доме Божьем. C'est merveilleux d'être dans la maison de l'Éternel. Прекрасно быть в Доме C'est Божьем. merveilleux d'être dans la maison de Dieu. Библия говорит нам, La Bible nous déclare, Библия говорит нам, la Bible nous déclare что Бог помазал его елеем радости. et que Dieu l'a oint avec l'huile de joie. Амен. Amen. Бог помазал его елеем радости. Dieu l'a oint avec l'huile de joie.
Ni потому что у Иисуса Христа никогда не были конфликты или же сопротивления. C'est pas parce que Jésus n'avait jamais eu de conflit ou bien des choses qui étaient contraires à ce qu'il voulait. Когда мы читаем Библию, мы видим, что почти что через каждую главу у него были там то, хотят его убить, то его ненавидят, то его еще что-нибудь. Et quand nous lisons la Bible, presque tous les chapitres, nous allons voir qu'il y avait toujours des gens qui s'élevaient, qui voulaient le tuer, qui étaient contre son ministère. Но Библия говорит нам, Mais la Bible nous что déclare Бог помазал его елеем радости. que Dieu l'a oint avec l'huile de joie. Послушай, Écoute-moi. как же приятно осознавать и знать, что ты служишь, и мы служим с тобой радостному Богу. Et qu'il est bon, qu'il est merveilleux de reconnaître que toi et moi, nous servons un Dieu de joie. Наш Бог, Он радостный Бог. Notre Dieu, c'est un Dieu de joie. Наш Бог, Он радостный Бог. C'est un Dieu de joie, un И мы, Dieu как joyeux. Его Et дети, nous, comme ses enfants, мы тоже радостные nous дети. sommes des enfants joyeux également. Амен. Amen. Амен. Amen. Бог твой. Ton Dieu, Бог твой. ton Dieu, Послушайте. écoute-moi, Бог твой. ton Dieu, Наш Бог. notre Dieu, Бог радости. c'est un Dieu joyeux. Бог веселья. C'est un Dieu de joie. Бог торжества. C'est un Dieu qui aime la fête. Бог мира. Dieu de la paix. Амен. Amen. Амен. Amen. Пусть тебя никто не Que обманывает. personne ne puisse te mentir. Пусть меня никто не Que обманывает. personne ne puisse me mentir. Бог. Dieu, Бог веселья. c'est un Dieu de joie. Бог C'est веселья. un Dieu joyeux. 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 Точно так же, как мы верим с тобою, De la même façon que toi et moi nous что croyons Бог помазал Христа помазанием исцеления, que Dieu a oint le Christ de l'onction de la guérison, как об этом написано в Евангелии от Луки 4 главе, comme c'est écrit dans l'évangile de Luc, le chapitre 4, что Бог помазал его, que Dieu l'a oint, поэтому Он пришел, чтобы отпустить измученных на свободу, il est venu pour libérer les captifs исцелять больных. et guérir les malades. Мы верим в это помазание. Nous croyons dans cette onction. Мы верим, что мы имеем помазание для исцеления. Et nous croyons que nous avons l'onction pour la Мы верим, guérison. что мы имеем помазание для, я не знаю, чтобы отпустить на свободу. Et nous croyons que nous avons la guérison également de libérer Но les captifs. Библия говорит нам Et также, la Bible nous déclare что également Бог помазал Христа елеем радости. que Dieu a oint le Christ avec l'onction de joie. Верим ли мы в это? Croyons-nous en cela? Точно, как же мы верим, что есть елеи для освобождения, для исцеления? De la même façon que nous croyons qu'il y a l'onction de la libération des captifs et de la guérison. Точно хочу сказать, что и ты, и я, мы также помазаны елеем радости. Et de la même façon, et toi et moi, nous sommes oints par l'huile de joie. Амен. Amen. Мы помазаны елеем радости. Et nous sommes Аллилуйя. oints par l'huile de joie. Аллилуйя, Alléluia. аллилуйя. Alléluia. Доброе утро. Bonjour. Доброе утро, страна. Bonjour, pays. Доброе утро, церковь. Bonjour, Église. Доброе утро, братья и сестры. Bonjour, frères et sœurs. Иисус все еще на троне. Jésus est encore sur le trône. Иисус все еще на троне. Jésus est encore sur Он le trône. жив. Il est vivant. Бог твой жив. Ton Dieu Он est vivant. живой. Il vit Он не vivant. мертвый Бог. Il n'est pas un Я Dieu не qui est знаю, как ты meurtrier. спал сегодня. Et comme tu t'es réveillé aujourd'hui, Я не знаю, как ты спал, как ты провел ночь. je ne sais pas comment tu as dormi. Я не знаю, как ты встал сегодня. Je ne sais pas comment tu t'es levé. Я не знаю, какое у тебя настроение. Je ne sais pas quel est ton état. Я d'esprit. проповедую не свое настроение, я проповедую настроение Бога. Je ne suis pas en train de prêcher ce que je sens, mais je suis en train de prêcher ce que Dieu ressent par rapport à toi. Amen. Amen. Бог радости. Dieu, c'est un Dieu joyeux. Аллилуйя. Аллилуйя. Мы верим во всем, но мы не croyons верим en в tout. радость от Бога. Et nous ne croyons pas de la joie qui vient de la part de Dieu. Библия говорит нам, La Bible nous déclare что есть то, что дьявол украл у верующих, у церковь. il y a ce que le diable a volé aux chrétiens à l'église. Это веселье Et и торжество. c'est la joie et l'esprit de fête. Дьявол украл это. Le diable a volé cela. И он убедил нас, Et il nous a convaincus что Бог это Бог печали. que Dieu, c'est un Dieu de tristesse. Что Бог это Бог такой святости. Et Dieu, c'est un Dieu qui se tient comme ça, tellement saint. Святости не означает таким ходить. La sainteté ne veut pas dire marcher de cette façon. Святость это внутреннее состояние твое. La sainteté, c'est le statut intérieur que tu as.
Есть такие убийцы, Il y a ce genre de gens qui tuent des gens. они убийцы, но они такие красивые внешне. Ils sont des criminels, mais quand tu le vois, ils sont tellement beaux quand on voit leur visage. Ты даже не скажешь, что он, ну никак. Tu ne peux même pas imaginer que c'est lui qui peut faire des Non, choses pareilles. убийца. Mais c'est un criminel. Не потому, что человек ведет себя таким, что он святой. C'est pas parce que la personne se comporte de cette façon qu'il est saint. Послушайте, Écoutez-moi. святость – это La когда мы sainteté. отражаем характер Христа. C'est quand nous reflétons le caractère du Christ. Но Христос, Mais le Он Christ- был помазан елеем радости. Il était oint avec l'huile de joie. Аминь. Аминь. И когда мы с вами открываем Деяния апостолов, Et quand nous ouvrons avec vous l'acte des apôtres, название моей темы сегодня le thème de ma prédication aujourd'hui, «Они были с Иисусом». ils étaient avec Jésus. Аллилуйя. Alléluia. Они были с Иисусом. Ils étaient avec Jésus. Они были с Иисусом. Ils étaient avec Jésus. И мы откроем с вами Деяния апостолов 3 главу. Et nous ouvrons avec vous l'acte d'apôtre, le chapitre 3, И мы читаем с 1 стиха. et nous lisons à partir du premier verset. Петр и Иоанн шли вместе в храм в час молитвы 9. Et Pierre et Jean montaient ensemble au temple à l'heure de la prière. И был человек хромой от чрева матери его, которого носили и сажали каждый день при дверях храма, называемыми красными, просить милостыни у входящих в храм. Il y avait un homme boiteux de naissance qu'on plaçait tous les jours à la porte du temple, appelé la Belle, pour qu'il demandât l'aumône et ceux qui entraient dans le temple. Он, увидев Петра и Иоанна пред входом в храм, просил у них милостыни. Et cet homme voyant Pierre et Jean qui allaient y entrer, leur demanda l'aumône. Петр с Иоанном, всмотревшись в него, сказал: «Взгляни на нас». Pierre, de même que Jean, fixa les yeux sur lui et dit, regarde-nous. Здесь монитор очень громкий. Монитор здесь очень громкий. Монитор. Имеется в виду переводчик, вернее, здесь очень громкий. И здесь 5 стих. И он пристально смотрит на них, надеясь получить от них что-нибудь. Et le verset 5 dit, et il les regardait attentivement, s'attendait à recevoir d'eux quelque chose. Но Петр сказал: Alors Pierre lui dit, серебра и золота нет у меня, а что имею, то даю тебе во имя Иисуса Христа Назарея. Встань и ходи. alors Pierre lui dit, je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai, je te donne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. И, взяв его за правую руку, поднял, и вдруг укрепились его ступни и колена. Et le prenant par la main droite, il le fit lever. En même instant, ses pieds et ses chevilles devinrent fermes. И, вскочив, встал и начал ходить, и вошел с ними в храм, ходя и скача и хваля Бога. D'un saut, il fut debout. Il se mit à marcher. Il entra avec eux dans le temple, marchant, sautant et louant Dieu. И когда там, из-за того, что потом там прошло много движений, люди, пришли много людей, Et là-bas, il y avait beaucoup de mouvements. Les gens sont venus voir beaucoup de personnes. и спрашивали: что случилось, что произошло? On lui posait la question, qu'est-ce qui s'est passé, qu'est-ce qui est arrivé? Смотрите, Regardez. что говорят ученики. Regardez ce que disent les paroles des disciples. Стих 16. Je lis le verset 16. И ради веры во имя Его, то есть имя Иисуса Христа, имя Его укрепило этого, которого вы видите и знаете. И вера, которая от Него даровала Ему исцеление, это пред всеми вами. C'est par là en son nom que son nom a raffermi. Celui que vous voyez et connaissez, c'est la foi en lui qui a donné à cet homme cette entière guérison en présence de vous tous. И из-за этой ситуации Et pour cette situation, потом арестовали учеников. après on a arrêté les disciples. И смотрите, Et regardez. когда их арестовали и призвали их, Et quand on les a arrêtés, et puis on les a convoqués старейшины, par les anciens de l'église. смотрите, стих 13, Et regardez, le verset 13, написано, il est écrit. потому что ученики отвечали смело. Et parce que les disciples répondaient avec courage. Написано, видя смелость Петра и Иоанна, Et il dit, regardons le courage qu'avaient Pierre et Jean. и приметивши, что они люди не книжные и простые, они удивлялись, между тем узнавали их, что они были с Иисусом. Et quand on a vu que c'était des gens qui étaient simples,
Et lorsqu'ils virent l'assurance de Pierre et de Jean, ils furent étonnés, sachant que c'était des hommes du peuple sans instruction, et ils reconnurent pour avoir été avec Jésus. Amen. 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 Ani bwili si susam. Ils étaient avec Jésus. Hallelujah. Alléluia. Kada stareshini. Et quand les anciens, После того, как чудо произошло, après qu'il y ait eu ce miracle qui s'est opéré, они решили арестовать этих людей. ils ont pris la décision d'arrêter ces personnes. Они арестовали учеников, Ils ont arrêté les disciples. призвали их Ils les ont appelés, и convoqués. начали от них требовать какие-то, ну, как это произошло, почему и так далее. Ils ont commencé à exiger des explications. Comment ça s'est passé? Comment? Но Петр и Иоанн, они имели смелость во время Mais разговора. Pierre et Jean, ils avaient le courage au moment de cette conversation. Во время этих допросов они имели смелость. Et quand on leur posait des questions, ils avaient le courage. Они заметили, что эти люди, они простые люди. Ils ont remarqué que ces personnes, c'était des personnes simples. Они не начитанные. Ce sont des gens qui n'ont pas d'instruction. Они простолюдины. Ce sont des gens qui sont vraiment simples dans la vie. Но они что-то заметили. Mais ils ont remarqué quelque Что chose, у этих людей et que ces personnes, было дерзновение. ils avaient vraiment un courage de foi. Амен. Amen. Они имели дерзновение. Ils avaient un courage de foi. Написано здесь, Il est écrit ici, что и они заметили что-то. et ils ont reconnu, ils ont remarqué quelque chose. Они узнали их, Ils les ont reconnus что эти люди ходили с Иисусом Христом. et que ces gens marchaient avec Jésus-Christ. Конечно, Bien sûr, согласно этому, то, что мы читаем, этой истории, en conformité de ce que nous lisons dans cette histoire, они узнали их, потому что на самом деле ученики ходили со Христом по земле. ils les ont reconnus parce que bien sûr, les disciples marchaient avec Jésus quand ils étaient sur la terre. Поэтому они вспомнили, ну это же эти ребята, эти двое, они ходили с ним тоже. Это были среди его учеников. Voilà pourquoi ils ont dit, ah ben celui-là, mais ce sont parmi ces disciples qui marchaient avec lui là. Сейчас Maintenant, Христос также ходит с нами. le Christ marche toujours avec nous. Но только ходит уже невидимым образом. Mais il marche maintenant pas de façon visible. Но Он с нами. Mais il est avec Ибо nous. Библия говорит, Et la Bible Он déclare, говорит такие слова. il dit ces mots. И все, я с вами во все дни до скончания веков. Et à partir de maintenant, je suis avec vous jusqu'à la fin des temps. Здесь Христос в нас. Ça veut dire que le Christ est en nous. Это упование славы. Et c'est la gloire que quand on se Христос confie. в тебе. Le Christ est en toi. Христос во мне. Le Christ est en moi. Амен. Amen. Это важно. Et c'est important. Это важно. C'est important. Это важно. C'est important. Это важно. C'est Но important. между тем, Mais avant cela, кроме тот факт, что Иисус, Он в тебе и Он с тобою, à part le fait que Jésus est en toi et en moi, люди должны узнавать тебя, les gens doivent te reconnaître что ты с Ним. que tu es avec lui. Не сами ученики сказали, вы не помните, смотрите на нас внимательно, мы с Ним ходили. Ce n'est pas les disciples qui ont dit, regardez-nous attentivement. Vous vous rappelez plus de nous, nous on marchait avec lui. Вы не помните? Vous ne nous Тот день, rappelez pas? когда там, это мы. Ce jour-là, c'était nous, là, c'est nous qui étions là. Нет, Non, узнавали их. on les a reconnus. Дорогие, Cher, пришло время. il y a eu le temps qui est Настало уже arrivé. время, Il y a un temps qui est когда arrivé. нас должны узнавать. Quand on doit maintenant nous Нас reconnaître. должны узнавать. On doit nous reconnaître. Тебя должны узнавать. On doit te reconnaître. Меня должны узнавать. On doit me reconnaître. Должны знать, что у тебя кто-то есть. On doit savoir que tu as quelqu'un Что у avec toi. тебя что-то есть. Que tu as quelque chose avec toi. Что у тебя что-то есть. Il y a quelque chose avec Что toi. у этого парня, Et que cette у jeune этой homme, девушки et cette fille, что-то есть. il y a quelque chose qu'elle Хотя en a. все в депрессии. Et bien que tout le monde est dans la dépression, Она всегда улыбается. elle a toujours un sourire. Она всегда лыбится. Elle est toujours sourire Что pour Dieu. такое? Il y a qu'est-ce qui Что ne va с ней pas? такое Qu'est-ce qui se происходит? passe avec elle? Что такое у нее есть, которое у нас нету? Qu'est-ce qu'elle en a que nous n'en avions pas? Послушай. Écoutez-moi. Послушай. Écoutez-moi. Пришло время. Il y a le temps qui est arrivé. Пришло время. Le temps est Святые arrivé. Божьи люди. Les saints de Dieu. Пришло время. Le temps est arrivé. Когда должен узнавать, Quand on doit reconnaître что ты со Христом. que tu es avec le И Christ, задай себе вопрос. et pose-toi la По question, моей жизни. dans ma vie, По тому, как я живу. La manière dont je По vis. моим поступкам. La manière dont j'agis. По тому, как я поступаю. la manière dont je По réagis отношению к людям. par rapport aux gens, Как я веду себя. Et comme je me Могут comporte. ли люди узнавать Христа? est-ce que les gens peuvent reconnaître en moi le Christ? Могут ли люди сегодня узнавать во мне Христа? Est-ce qu'aujourd'hui les gens peuvent reconnaître le Christ en moi? Могут ли люди видеть во мне
Krista? Est-ce que les gens peuvent voir en moi le Christ? Это главный вопрос. Et c'est la grande Это question. самый важный вопрос сейчас. C'est la question la plus importante Мы живем в aujourd'hui. интересное время. Et nous vivons dans un temps Какого intéressant. Христа ты распространяешь? Quel est le Christ que tu es en train de Какого montrer? Христа ты представляешь? Quel est le Christ que toi tu Потому représentes? что Библия говорит нам, Parce que la Bible nous déclare в Римлянам, Dans что le Rhin. мы являемся послами. et que nous sommes les ambassadeurs, Мы являемся мессенджерами. nous sommes les messagers, То есть от имени Христа. c'est-à-dire de la part du nom du И Christ. мы говорим людям, примиритесь с Богом. Et nous disons aux gens de faire la paix avec Dieu. Но мы говорим, как один сказал проповедник, иногда я говорю многое, но при этом не произнося ни одного слова. Et ça veut dire, comme disait un prédicateur, je parle beaucoup, mais en même temps, c'est comme si je n'ai pas prononcé un mot. То есть иногда мы говорим больше поступками, чем словами. Parfois, nous parlons beaucoup plus de la manière dont nous agissons par rapport à nos paroles. Аминь. Amen. Это правда. Et ça, c'est la vérité. Есть люди, которые о нас имеют какое-то мнение не потому, что ты им что сказал, потому что они видят тебя или на работе, издалека они наблюдают, как и ты тоже наблюдаешь, между прочим. Мы друг на друга наблюдаем, мы смотрим, и у нас складывается какое-то впечатление о человеке. Et il y a des gens qui nous regardent, que tu ne parles pas beaucoup avec eux, mais ils regardent la manière dont tu vis, dont tu agis avec eux, que tu regardes leur vie. Par rapport à cela, ils se font une idée sur ta personne, qui tu es. Могут ли эти люди, Est-ce que ces personnes, могут ли эти люди, est-ce que ces personnes, возможно, не скажут, что он христианин, peut-être ils diront que c'est un chrétien, возможно, они так не скажут, peut-être ils ne le diront pas. но они могут думать, но он какой-то странный, Ils peuvent penser, lui là, il est un peu bizarre. он какой-то не похож на всех. Il n'est pas comme tout le monde. У них что-то было у учеников. Les disciples avaient quelque chose en eux. Он сказал, ученики сказали, Les disciples ont dit, серебра и золота нет у нас. l'argent et l'or, nous n'en avions pas. У нас нету серебра и золота. Nous n'avons pas l'argent et de l'or. Не потому, что Бог против серебра и против Ce золота. n'est pas parce que Dieu est contre l'argent et l'or. Потому что Библия говорит, что серебра и золота все принадлежит Богу. Parce que la Bible déclare, l'or et l'argent appartiennent à Dieu. Но Mais все, что у Бога есть, это наше. tout ce que Dieu en a, ça nous appartient. Значит, и серебра и золото тоже нам принадлежат. Ça veut dire que et l'argent et l'or nous appartiennent. Просто également. на тот момент, Seulement en ce moment-là, тот конкретный момент, ce moment concret, у них не было серебра, ни золота. il n'avait ni argent ni or. То есть, если бы было серебро, оно было бы. Et s'il y avait l'argent, il devrait rien avoir. Как у тебя тоже. Comme toi également. Не появление кредиток и так далее, и карточек. То есть, когда ты куда-то ходил, раз ты забыл деньги. Ты забыл деньги, у тебя не было денег на тот момент, где ты стоишь. Et comme toi également, avant l'apparition des cartes de crédit, il arrivait que tu partais quelque chose, que tu n'avais pas l'argent, et qu'on se pose la question, tu n'as pas l'argent, tu n'en as pas. Это не потому, что у тебя вообще нет денег. Ça veut dire que tu n'as pas l'argent du tout. Может быть, они дома. Peut-être tu en avais l'argent Просто à la тот maison. момент у тебя их не было. C'est seulement en ce moment tu n'avais pas l'argent. Поэтому он говорит, у нас серебра и золота нету у нас. Voilà pourquoi ils ont dit, nous n'avons ni Но argent ni однако or. мы имеем что-то. Mais nous avons quelque chose, Послушай, мы Écoute-moi. имеем что-то, nous avons quelque chose, который даже ты ночью меня разбудишь. même si tu me réveilles la nuit, Даже если днем ты меня где-то нашел. même si tu me trouves n'importe où le Даже jour, если я зарплату не получил. même si je n'ai pas reçu mon Даже salaire, если я голоден. même si je suis Но я affamé, всегда имею что-то внутри j'ai себя. toujours quelque chose à Я l'intérieur всегда de moi. имею что-то, J'ai toujours quelque которое chose никто не отнимет. que personne ne Который peut prendre, ничто не отнимет. que rien ne peut Я enlever. ношу это с собою. Je porte cela Это avec весь moi. то, что я имею, не зависит от внешних параметров. Tout ce que j'aimais ne dépend pas des paramètres autour de moi. Зима, Que ça soit l'hiver, лето, l'été, осень, нету разницы. en automne, il n'y a Я pas в de différence. тундре, я в Африке, Que je нету sois en Afrique, il n'y разницы. a pas de différence. Я имею что-то. J'ai quelque chose. Даже если я в воздухе в самолете, Même si je suis en l'air dans un avion, я имею что-то, j'ai quelque chose которое я могу дать. que je peux donner. Я имею что-то, J'ai quelque chose которое я могу дать. que je peux donner. Я имею что-то, J'ai quelque что chose могу дать. que je peux Я donner. могу дать Христа. Je peux donner le Christ. Я могу дать Иисуса. Je peux donner Я Jésus. могу дать Иисуса. Je peux donner Я могу Jésus. тебя познакомить с моим Богом. peux te faire Я connaissance могу avec показать mon тебе Dieu. характер Бога. Je peux te montrer Я le могу caractère тебе de показать Dieu. волю Божью. Je peux te montrer la Это volonté твое de Dieu. исцеление. C'est ta guérison. Поэтому встань и ходи. Voilà quoi, mets-toi debout, marche. Аллилуйя, дай Иисусу Alléluia. славу. Alléluia. Clame pour le Seigneur. Мы не собрание мертвых людей. Nous ne sommes Мы pas dans собрание le culte живых des gens, mais nous sommes des gens людей. Наш vivants. Бог жив. Notre Dieu Наш est vivant. Бог жив. Notre Dieu est Аллилуйя. vivant. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia.
Haleluya, Alléluia, haleluya, Alléluia, haleluya. Alléluia. Pour ce religion si beni abmani va Que la religion ne te mente pas. Parce que mon cri kun. Pourquoi il crie de cette Il y a sorte? un écrit kun, mais Je ne suis pas celui qui crie, je suis très éduqué. Non pas solution. Mais écoute, Tout ce ce que j'ai, je ne peux pas demeurer calme. Ce que j'ai, je ne peux pas le garder. J'aurais voulu rester calme, mais cela brûle en moi. Cela brûle en moi. Voilà pourquoi je transmets ce que j'ai. Когда ты что-то имеешь, Quand tu as quelque chose, когда ты что-то quand tu as имеешь, quelque chose, ты знаешь, tu что ты sais что-то имеешь. que tu as quelque chose. И это дает тебе уверенность. Et cela te donne de l'assurance. Это то, что заметили эти фарисеи. C'est ce que les pharisiens ont remarqué. Они приметили. Ils ont remarqué Это же люди не образованные. que ces gens n'ont pas d'instruction. Это же люди такие, ну, простые люди в народе. Ce sont des gens qui sont simples dans le peuple. Ну, откуда у них такую смелость? Mais d'où sort cette assurance, ce Откуда у courage? них такое дерзновение? D'où sort cette assurance? Смелость. L'assurance. Потому что Parce que они знали ils Христа. savaient, ils connaissaient le Christ. Они ходили с Ним. Ils marchaient avec le Christ. Они ходили с Ним. Ils marchaient avec le Christ. Святые Божьи люди. Les saints de Dieu. Мы живем в интересное время. Nous vivons dans un temps intéressant. Когда приходит, есть отступление. Et quand les gens délaissent la foi, Когда люди остывают. quand les gens deviennent tièdes, Послушай. écoute-moi, Послушай. écoute-moi. Всегда нам кажется, что наше время это самое трудное время, Nous которое могло avons быть. toujours l'impression que notre temps, c'est le temps le plus difficile qui a toujours existé. Но до сих пор Mais avant я еще cela, не видел здесь в Канаде кого-то, который взяли христианина и принесли на стадион, и там как его, львы и тигры там. je Я еще n'ai не видел pas такого. encore vu un chrétien qu'on a mis dans un stade et on a poussé vers lui les tigres. Я еще не встретил. Je n'ai pas encore rencontré cela. Верующие, Les chrétiens которые жили в это время, et qui ont vécu dans ce temps, они такое проходили. ils ont passé au travers de ce genre de Они situation. такое проходили. Ils sont passés au travers des genres de situations. Когда, Quand, если ты только говоришь, что я за si tu Христа, dis seulement que je suis pour le Christ, ты этим уже de fait tu l'as déclaré, рискуешь своей жизнью. tu risques ta vie. Но люди хранили верность. Mais les gens gardaient la fidélité. Я тебе что скажу, брат мой, сестра Je моя? vais te dire quelque chose, mon frère, ma Есть soeur. что-то такое, Il y a quelque chose. когда ты реально Quand со réellement Христом встретился, Tu as rencontré le Christ. когда ты по-настоящему с Ним встретился, Quand tu en réalité as rencontré le Christ, я не вижу je ne vois pas ничего такого, quelque chose который могло бы тебя от Него как отдалить. qui peut t'éloigner de lui. Когда ты пережил Его любовь, Et quand tu as ressenti, tu as vécu son amour, как Павел говорит, что ни смерть, ни нагота, ни теснота не смогут отлучить нас от любви Христовой. comme déclarait l'apôtre Paul, ni la mort, rien ne peut nous éloigner de l'amour du Christ. Это когда ты пережил эту любовь. Et c'est quand tu as été enveloppé, tu as ressenti cet amour. Когда ты внутри себя пережил по-настоящему Quand- любовь Христову. Quand à l'intérieur de toi, tu as été touché par l'amour du Christ. Иисус это не просто информация. Jésus, ce n'est pas juste une information. Ученики не сказали, Les disciples n'ont pas déclaré, то, что знаю, передаю тебе. ce que je sais, je te transmets. Non. Non. Они так не сказали, Ils n'ont то, pas что dit cela. знаю, передаю тебе. Ils n'ont pas dit ce que je connais, je te transmets. Они сказали, то, что имею. Ils ont dit ce que nous avons. Есть что-то между тем, что ты знаешь, и тем, что ты имеешь. Il y a quelque chose entre ce que tu sais et ce que tu as. Ты можешь знать, что peux есть connaître. в банках обычно есть деньги, Tu peux connaître que dans la banque, d'habitude, il y a de l'argent. но ты можешь знать, что у меня в банке есть деньги. Mais tu peux connaître que toi, dans cette banque, tu as de l'argent. Это разные вещи C'est совсем. des choses différentes. Амин. Amen. Есть что-то, когда ты знаешь. Il y a quelque chose que quand toi tu sais. И это не знание на уровне
mwishleni. C'est pas la connaissance au niveau de ta réflexion. Eta znanie na urovni откровения. C'est la connaissance au niveau de la révélation. Когда ты убежден, Quand tu sens convaincu, когда ты уверен, quand tu sais, tu es rassuré, тебя будет. on te réveille. Ночью говорит, кто Господь? La nuit, on te réveille, on dit, qui est le Seigneur? У тебя нету 8 ответов. Tu n'as pas 8 réponses. Христос. Le Christ, Иисус. Jésus-Christ. Аминь. Amen. Есть что-то, когда ты просто имеешь откровение. Et il y a quelque chose quand tu as la révélation. Пришло время святые, Le temps est в venu котором le мы живем faire, сейчас. que nous vivons Именно maintenant. люди, которые имеют откровение о Христе, они будут усиливаться, они будут действовать. Et que les gens qui ont vraiment la relation du Christ, ce sont des gens qui vont demeurer et qui vont continuer à évoluer. Пришло время настоящих христиан. Il est arrivé le temps des chrétiens véridiques. Аминь. Amen. Это время, когда есть вопрос откровения, личного познания. C'est le temps quand il y a la question d'une révélation personnelle, une connaissance personnelle. Между тем узнавали их, что они были со Христом. Entre cela, on les reconnaissait qu'ils étaient avec le Christ. Они были со Христом. Ils étaient avec le Christ. Они были со Христом. Ils étaient avec le Christ. Они были со Христом. Ils étaient avec le Christ. Дорогой брат мой, Chers frères et sœurs, дорогая сестра, chères sœurs, как тебя узнают? comment on te reconnaît? По анекдотам? Est-ce qu'on te reconnaît à cause de tes anecdotes? Как тебя узнают? Comment on te reconnaît? Как тебя узнают? Comment on te reconnaît? Воля Божья. La volonté de Dieu, Чтобы узнавали нас, qu'on nous reconnaisse что они со Христом. qu'ils sont avec le Christ. Возможно, люди не знают Христа, Certainement, peut-être que les gens ne connaissent pas le но Christ, они будут видеть, mais ils vont voir что ты какой-то не такой. que tu n'es pas comme les autres. Не в плохом смысле. C'est pas du mauvais côté. Ты не такой, как все. Tu n'es pas comme tout le monde, Хотя Bien ты que- со всеми. bien que tu es avec tout le monde. Но ты отличаешься. Mais tu es différent des autres. Потому что Parce que ты ведешь себя tu te как comportes представитель царства. comme le représentant du royaume. Ты посланник от имени Бога. Tu es un ambassadeur de la part du nom de Dieu. Ты посланник от имени Бога. Tu es l'ambassadeur de la part du nom de Dieu. Ты посланник. Tu es un ambassadeur. И я Et moi, посланник je suis тоже aussi également un ambassadeur от имени Бога. de la part du nom de Dieu. Поэтому, святые, Voilà pourquoi давайте будем стараться отражать через себя характер on Христа. va essayer de transmettre au travers de nous le caractère du Christ. Это трудно и не трудно. C'est difficile et pas difficile non plus. Это трудно, когда мы стараемся своими силами это C'est достичь. difficile quand nous essayons de le montrer avec nos forces. Это очень трудно. C'est très difficile. Но когда мы понимаем благодать Божью, Mais quand nous comprenons la bonté, la grâce de Dieu, когда мы не действуем в отношениях с Богом как по закону, et quand nous n'agissons pas avec Dieu au travers de la loi, но когда мы смотрим через благодать, et quand nous regardons au travers de la grâce, не потому что нас вынуждают, c'est pas parce qu'on nous force à le faire, не потому что пастор орет, c'est pas parce que le pasteur crie, не потому что какой-то проповедник проповедует c'est так, pas parce qu'un prédicateur prêche de cette façon, но потому что я parce que j'ai осознаю благодать Божью, reconnu la grâce de Dieu. как Он спас меня, Comment il m'a sauvé, как Он помог мне, comment il m'a aidé, как Он поддерживает меня. comment il m'a soutenu. Но самое важное, Ce qui est de plus important, никто меня не любил так, как Он меня любит. personne ne m'a jamais aimé comme il m'aime. Никто меня так не любил, так, как Он меня Personne ne любит. m'a jamais aimé autant qu'il m'aime. Никто. Personne. Да, меня любили. Oui, on m'a déjà aimé. Да, меня любят. Oui, on m'aime. Но есть одна личность, Mais il y a une personnalité которая всегда меня будет любить. qui va toujours m'aimer.
Он меня всегда будет любить. Il va toujours m'aimer. Он за меня. Il est pour moi. Он никогда не против меня, даже когда я ошибаюсь. Il n'est jamais contre moi, même si je fais des erreurs. Когда я спотыкаюсь, Quand je tombe, даже когда я его разочаровываю, mais quand je le déçois, уходя из его воли, quand je sors de sa volonté, он всегда улыбается и говорит: возвращайся. il rit toujours avec moi et me dit, reviens à la maison. Он говорит: я жду, давай Il dit, je вернись. t'attends, reviens, reviens. И в его руках Et entre ses mains, нету кувалда. il n'y a pas quelque chose pour me frapper. Нет. Non. Руки, Ses mains, так скажем, пустые или как, ну, без ничего. dans ses mains, il n'y a rien pour te punir. Даже его руки, они излучают любовь. Même ses mains transmettent de l'amour. Потому что он есть любовь. Parce que lui, il est amour. Он есть любовь. Il est amour. Святые. Les saints de Dieu. На самом деле, En réalité, нам нужно осознавать nous это. devons reconnaître cela. Это важно. C'est important. Они узнавали их. On les reconnaissait. Они были со Христом. Ils étaient avec le Christ. Они были со Христом. Ils étaient avec le Christ. Они были со Христом. Ils étaient avec le Christ. Святые, пусть нас также люди узнают по этим параметрам. Les saints, que les gens nous reconnaissent également par ces paramètres. Это важно. C'est important. Это важно. C'est important. Ты представитель Христа. Tu es le représentant du Christ. И я тоже. Et moi également. Мы христиане. Nous sommes des chrétiens. И мы не последние. И есть не только мы. Nous ne sommes pas les derniers, il n'y a pas que nous seulement. Нас миллионы. Nous sommes des millions, nous sommes des milliards. Святые. Les saints. Мир ждет тебя. Le monde t'attend. Мир ждет. Le monde attend Наши проповеди nos prédications со словами и без слов. avec les paroles et sans paroles. Мир ждет. Le monde attend. Об этом позже скажу. Мир ждет откровений сынов человеческих. Et après, il est dit plus tard que le monde attend la révélation des fils de Dieu. Когда мы с тобой получим это откровение о том, кто мы, и мы будем действовать в согласии с этим откровением. Et quand toi, moi, nous allons recevoir la révélation de savoir qui nous sommes et nous allons agir selon cette révélation. Amen. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, Иисус. Alléluia, Jésus. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. О, слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Знаете, это месяц молитвы. Vous savez, c'est le mois de la prière, Как я объявил об этом. comme je l'ai déjà déclaré. И на сайте мы повесили информацию об этом. Et sur le site, nous avons mis l'information par rapport à cela. Я хочу вдохновить тебя, Et je vais t'encourager чтобы в это время que en ce temps, ты больше и больше проводил время с Богом в молитве. que tu passes de plus en plus de temps avec Dieu dans la До prière. конца года Jusqu'à la fin de l'année. посвяти много времени молитве. Donne plus de temps, plus de place à la prière. Посвяти время общению с Ним. Donne le temps pour la rencontre, pour parler avec Dieu. Посвяти времени Dans le общению со Христом. De parler avec le Christ. Послушайте, Écoute-moi. развивай эти отношения. Tu dois développer la Это relation. важно. Et c'est important. Войди в следующий год будучи человеком молитвы. Et rentre dans la nouvelle année en tant qu'une personne de prière. Человеком, который молится по-настоящему. La personne qui prie en réalité. Который развивает и укрепляет свои отношения со Христом. Qui se développe, qui développe sa relation avec le Christ. Amen. Amen. Давайте будем молиться. Nous allons prier. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. Господь, спасибо Тебе за Твое присутствие. Merci, Seigneur, pour ta présence. Спасибо за Твое Слово. Merci pour ta parole. Между тем, Entre cela, узнавали учеников, on reconnaissait les что disciples. они были с Тобою. Ils étaient avec toi. Господь, я молюсь об этом. Seigneur, je prie pour Я cela. молюсь об этом, Господь. Je prie pour Чтобы cela. каждый из нас, Que chacun он d'entre nous имел молитвенную комнату. qu'il puisse avoir Он la имел chambre de это prière. время. Qu'il ait ce Он temps. имел это место. Qu'il ait cette place. Когда он с Тобою
общается. Là où il peut Когда avoir он contact развивает avec toi. отношения с тобою. Là où il développe la Когда relation он avec toi. укрепляет эти отношения. Là où il Когда он renforce. смиряется. Et quand il se met Когда devant он toi. плачет пред Quand тобою. il pleure devant Когда toi. Боже, он ликует пред Là où тобою. il chante et danse devant Господь toi. Бог, Seigneur Dieu. когда Quand Он с тобою общается, il a avec я toi молюсь la об этом, я communication. прошу, Je prie et je demande. преврати нашу церковь. change notre église. Преврати нашу церковь. Change notre Это будет église. церковь молитвенников. Que ça soit l'église Людей, de prière. которые молятся. Les gens qui Людей, которые уповают на Бога. Les gens qui font confiance à Людей, Dieu. которые знают своего Бога. Les gens qui connaissent leur Dieu. Людей, которые показывают своего Бога. Les gens qui montrent leur Людей, Dieu. которые отражают Бога. Les gens qui reflètent Людей, Dieu. через которые Бог действует. Les gens au travers О, desquels Отец, Dieu мы agit. благодарим О, Тебя. Père, nous te Мы remercions. благодарим Тебя. Nous te remercions. Между тем узнавали. On les reconnaissait. Между тем узнавали, On les reconnaissait. что они были со Христом. Ils étaient avec le Christ. Спасибо Тебе. Merci. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Дорогой брат, дорогая сестра, Chers frères et sœurs, когда ты говоришь, quand tu parles, твои слова tes paroles, во время общения, quand tu parles avec quelqu'un, что там узнают qui reconnaissent. веру Христа или уныние, или же неверие. Est-ce que c'est quelqu'un qui croit en Christ ou bien c'est quelqu'un qui se plaît? Когда ты кому-то советуешь Et что-то, quand tu donnes un conseil à quelqu'un, когда ты кому-то говоришь, quand tu parles avec quelqu'un, какие слова из тебя исходят, quelles sont les paroles qui sortent de ta что bouche? там есть? Qu'est-ce qu'il y a là-bas? Депрессия Est-ce que c'est la или dépression ободрение? ou bien l'encouragement? Ты не стоишь перед синодроном, Et tu n'es pas devant le synodrome. ты не стоишь перед старейшинами. Tu n'es pas devant les anciens. Но что ты говоришь? Mais qu'est-ce que tu Какой déclares? дух ты передаешь? Quel est l'esprit que tu Какой дух transmets? ты другим Et передаешь? qu'est-ce que l'esprit que Какие tu donnes d'autres? наставления даешь другим? Quel est l'encouragement, le conseil que tu donnes à Пасть в d'autres? веру Est-ce que tu donnes un acte de foi? или что они поддержат веру? Ou bien est-ce qu'ils se mettent debout dans la foi? Люди общаются с тобою. Les gens qui parlent avec toi, Они укрепляются в вере est-ce que ces gens sont renforcés или dans они leur foi? становятся отступниками? Ou bien ils deviennent des gens qui Думай délaissent над le этим. Seigneur? Pense à cela. Думай над этим. Pense à Когда мы cela. общаемся с людьми, Quand nous parlons какой avec les дух мы gens, передаем? quel est l'esprit que nous Что люди от transmettons? нас берут? Qu'est-ce qu'ils prennent de nous? От общения с нами. Потом, как эти люди, какие они? De la conversation qu'ils ont avec nous, qu'est-ce qu'ils retiennent? Каковы они становятся? Après cela, qu'est-ce qu'ils deviennent? Они людьми, которые видно, что верят, или же пообщаться с кем-то, потом не поймешь, он верующий или неверующий. Такие разговоры, но ты не знаешь, но Бог, ну кто его знает, и так далее. Боже мой, с кем ты общался? Зачем ты кушал эту пищу? Avec la conversation avec des gens, on reconnaît c'est de Dieu ou pas. C'est les conversations comme tu ne sais pas Dieu ou pas Dieu, je ne sais pas, je suis pas trop sûr. Почему ты кушаешь такую пищу? Pourquoi tu manges ce genre de nourriture? Будь внимателен, что ты кушаешь. Sois attentif à ce que tu manges. Ты мой друг. Tu es mon Ты ami. моя подруга. Tu es ma Ты мой лучший друг. Tu es mon Но meilleur вопрос ami. моего спасения не трогай. Mais ne touche pas mon salut. Укрепляй меня, да. Tu peux me renforcer, tu peux me conseiller. Мы должны быть очень Mais внимательными. nous devons être Мы должны attentifs. друг другу ободрять. Nous devons encourager les uns les Мы autres. должны друг другу наставлять в Nous вере. devrons également mettre les autres sur А le не chemin de la разрушать foi. чужую веру. Pas détruire la foi de l'autre. Мы призваны ободрять, вдохновлять. Nous sommes appelés à Созидать encourager. веру друг другу. Nous sommes appelés à encourager les gens. Созидать веру друг в друге. Nous sommes appelés à ce que nous encourageons les autres dans leur foi. Но не по-другому. Mais pas d'une autre manière. Это важно, C'est святые. important les saints. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.